Отреченье от осени, холод, чаи, вместо хлеба с вином сухари с валерьянкой. Сколь октябрь в себе не врачуй, не чини, осень кажется детской, безвкусную манкой. Прогоревшие мысли, чечетка дождей, баба Нина, от старости впавшая в лето, вырезает из старых журнальных статей деревенские яблоки райского цвета. Только пальцы трясутся, как желтый ковыль, затонувшее детство в глазах стариковских. Если детство, то все еще быль. Если старость, то эхо в колодцах тамбовских. Не один ты кричишь, отвечает один, и деревья на цыпочках листьев уходят. Баба Нина, нет луж, нет октябрьских льдин. Баба Нина, ты слышишь, кузнечики шкодят. Тишина, ты застыла умом в хрустале, и дожди все бредут от судьбы до удачи, а в окне на простом деревянном столе гаснут алые яблоки проданной дачи.